Вот, свое мнение, свое мнение выставляйте и голосуйте, за кого вы думаете. Вот это самое милое дело. Чтобы нашими бюллетнями не воспользовались другие. Ну, я не хотела идти до последнего, думаю, не пойду. Потом решила пойти проголосовать, чтобы мой голос не отдали тому, за которого я не желаю голосовать. Я прошел потому, чтобы... Жизнь к лучшему изменилась. Потому что невозможно еще жить. Цены такие, работы не дают. Верю, что за кого я проголосовал, что они что-то изменят. Для чего я на выборы пришла? Я не хочу, чтобы больше повторилась та трагедия, которая произошла у нас 8 числа, 8 июня в Словенске. Когда четверо моих друзей верующих были взяты в СБУ, в подвалы. Поэтому я на выборах, я не хочу молчать. Вы верите, что есть люди, которые способны изменить ситуацию? Да, верю. Ну, чтобы жить было хорошо, нам все, доживать. А что самое главное сейчас для страны? Мир. Мир. Чтобы дети не гибли. Дети гибнуть, За что гибнуть? Вы верите, что есть люди, которые способны закончить войну? Верю. Найдутся такие люди, что дождешь закончится, когда война. И вы за таких проголосовали? Ну, голосую, чтобы не было войны, был мир. И чтобы нам доживать было хорошо. Спасибо большое. Ну, потому что голосовать все равно надо. Мы живем в нашей стране. Это наше правительство будет. Это у нас должна строиться новая жизнь. Это у нас должно быть все хорошо, все прекрасно. Мир должен быть. Вот. Прогресс обязательно. Хорошо. Вы ну, верите, за что все... есть люди, которые способны это все конечно, отдать? Конечно, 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 конечно. Такого быть просто не может. Это исключено, что не, не будет. Идти на выборы стоит, потому что надо поменять власть. Потому что это уже старые такие излишки. На Майдане боролись за то, чтобы свергнуть старую власть, пришла новая, которая будет ближе к народу. И я думаю, что если люди будут высказывать свое мнение своим голосом, то в стране станет лучше жить. От нашего выбора зависит наша страна, как мы будем жить, все такое. А есть люди, которые способны изменить лучше? Ну, я думаю, что да. Я думаю, мы живем в Украине, почему бы не голосовать, если есть такая возможность. Что сейчас меняет голос каждого избирателя? Я думаю, каждого меняет, что дальнейшее нас будет ждать в Украине. Перемена, я думаю. Каждый голос будет что-то менять. Это перемена. Перемена на лучшее. Я думаю, что мы будем лучше жить. И наши дети также.